Здравствуйте. В сегодняшнем ролике я бы хотел поделиться информацией о том, как получить максимально качественный сигнал при записи звука с радиопетличек. Причем эта информация универсальная, касается она любых радиопетличек, не только вот этих вот комика, которые висят на мне, но и любых других. Соответственно, для того, чтобы вы могли оценить качество звука, я буду использовать вот этот микрофон от фирмы Selectronics. Это хороший динамический микрофон, Dynacaster. Ну и на монтаже переключать звуки, которые вы слышите. Соответственно, это у нас динамический микрофон. Вот этот передатчик у нас работает в штатном режиме. Вот этот передатчик от фирмы Комика работает с шумоподавлением. Ну и также расскажу вот об этом интересном устройстве. Это радиосистема, которая позволяет записывать 4 человек одновременно. То есть 2 передатчика находятся здесь, 2 передатчика находятся на мне, ну и приемник находится на камере. Но об этом чуть позже, а сейчас я бы хотел поделиться информацией о том, как получить максимально качественный сигнал. Ну и эта информация касается любых камер, любых радиопетличек. Производители камер очень по-разному настраивают звуковые тракты своих фотокамер, и вот когда я подключил вот эти вот радиопетлички к этой камере, это Canon R6 Mark II, то я с удивлением обнаружил, что уровень шума такой весьма неприличный. Я сделаю вставочку как раз вот с этим высоким уровнем шума. Вот такой звук мы получим, если на камере установим автоматический уровень записи. Ну а петличка у нас работает в том же самом режиме. Петличка комика без шумоподавления. Особенности работы автоматической регулировки уровня записи хорошо заметны именно в паузах. Для того, чтобы бороться с этими шумами, я предлагаю следующий способ, который подойдет наверняка во многих случаях. Для этого на петличках нужно установить максимальную чувствительность, а на камере установить минимальную чувствительность. Ну, соответственно, минимальная чувствительность должна обеспечивать уровень записи примерно на значение минус 12 дБ. Как правило, этот метод работает всегда, но если он не срабатывает, то вы можете немного поэкспериментировать. Например, снизить уровень чувствительности на радиопетличках до середины и, соответственно, поднять уровень записи на камере. Ну, то есть мы говорим о ручном режиме. Ну и посмотреть, что из этого получится. Соответственно, вы потом сами решите, какой уровень звука, какой уровень качества вас устраивает больше. Ну, то есть сравните уровень шумов в каждом случае и уровень полезного сигнала. Ну а теперь по поводу вот этих вот радиопетличек комика. На монтаже я буду переключать, во-первых, вот эти вот два передатчика, один из которых работает штатно, другой работает в режиме шумоподавления. Ну и по поводу этой радиосистемы могу сказать, что, во-первых, 2 передатчика на мне, приемник на камере, и здесь в коробочке находится еще 2 передатчика. То есть вот эта радиосистема может записывать 4 человек одновременно. При этом она может даже записывать 4 человек в разные каналы. Ну, то есть здесь есть режим, например, стерео, когда один спикер записывается в левый канал, другой спикер в правый. Ну и, соответственно, здесь есть режим квадро, когда каждый человек записывается в свой канал. То есть это получается 2 стереоканала, левый-правый, левый-правый. Так вот, для того, чтобы записать еще 2 человек, вам понадобится аудиорекордер, который вы подключать будете уже к выходу наушников. То есть, соответственно, 2 канала, 2 источника у нас записывает камера. Это стереосигнал правый и левый, который можно потом разделить на монтаже. Ну и 2 канала, которые вы будете записывать с помощью дополнительного аудиорекордера. Я думаю, что удобно. Самое интересное, что вот этот кейс является одновременно и зарядным устройством. То есть здесь можно хранить аксессуары, что, собственно говоря, мы и делаем. Здесь у нас ветрозащиты, кабели, и здесь можно заряжать все вот эти вот передатчики и приемник. Как только мы берем вот этот приемник, точнее передатчик, он тут же включается и готов работать. Ну и, кстати, по поводу ветрозащиты, на мой взгляд, ветрозащита, которая здесь находится, является максимально правильной и удобной с любой стороны. То есть она прочно держится. Здесь есть специальный такой штырек, который входит в отверстие для петличного микрофона на вот этом передатчике. И все, эта конструкция очень хорошо и очень прочно держится.
Я не буду делать здесь распаковки, я думаю, что это не очень интересно. Но гораздо интереснее, например, то, что вот эта система подключается и к смартфону, и к компьютеру, и к камере, и обеспечивает хорошее качество звука. Но опять же, при условии того, что вы понимаете, что иногда камеры не всегда корректно отрабатывают автоматический уровень записи. На этом, наверное, все. Если будут какие-то вопросы, спрашивайте, отвечу. Спасибо за внимание. Пока.